Привет, друзья! Меня зовут Эрик. В своем видеоблоге я рассказываю о тюнинге гелендвагенов. И для того, чтобы это не было просто сухой теорией, мы это все реализуем в практике, и я это все детально показываю и рассказываю. Смотрите далее в этом эпизоде. Полная замена торпеды на новую рестайлингового Гелендвагена 2018 года. Выставочный арт-объект. Мы снизили цену в 3,5 раза, но можно еще дешевле. Как это и показывает график. Великий немецкий автопром Mitsubishi Electric Corporation Made in Japan. Кто-то может задать логический вопрос. А почему вообще существует такая дисциплина, как модернизация, тюнинг и рестайлинг Гелендвагенов? Ответ прост. Гелендваген – особенная машина. В течение 38 с лишним лет основная часть кузова Гелендвагена не подвергалась особо заметным изменениям. Ну а в течение 27 лет, с 1990 года по 2017, внешняя архитектура кузова осталась полностью неизменной и менялись лишь фары, фонари, бампера, решетки, расширители арок и прочие поверхностные дополнения экстерьера. Поэтому тема вторичной модернизации Гелендвагенов существовала всегда, с самого начала. Например, в нулевых старые Гелендвагены из 90-х переделывали в новые на то время. Но сейчас в интернете можно найти примеры перевоплощения, например, Гелендвагена 85 года в 2013 G63. То есть фактически это омоложение на 30 лет. Сейчас на фотографии слева дизельный экземпляр 85 года, который продавался в Эстонии несколько лет назад. А справа настоящий Гелендваген G63 2017 года. Да, разницу увидит не каждый прохожий. Кстати, старый 3-литровый дизель – это далеко не приговор в плане мощности. У меня был опыт с таким дизельным геликом, форсированным до 350 лошадиных сил. Мотор был перестроен эстонской компанией LB Engineering, которая, кстати, делает и высококачественные тюнинг-запчасти на Мерседесы, и в том числе на Гелендвагена. Например, нержавеющие дверные петли из дюралюминия или нержавейки. Ссылка на компанию в описании. Конечно, более распространенным был всегда внешний тюнинг Гелендвагенов, так скажем, тюнинг для прохожих, чтобы впечатлить окружение своим будто бы новым геликом. Но нужно отдать должное. Внешние формы Гелендвагенов за счет более современных дополнений экстерьера действительно делают машину интереснее, поэтому с эстетической точки зрения желание обновлять гелики снаружи тоже объяснимо. Более редкий и технически сложный вид тюнинга Гелендвагенов – это модернизация салонов. Так скажем, тюнинг, рассчитанный в первую очередь на водителя и пассажиров. Такая дисциплина тоже всегда существовала, и особенно сильно она обострялась в результате больших рестайлингов салона, например, в 2001 году или 2013 году. Но и в промежуточных периодах было тоже немало изменений и улучшений. В моем видеоблоге я буду дооснащать мой Гелендваген 2008 года G55 AMG с помощью технической начинки интерьера Гелендвагена G63 AMG типа 2017 года. Но перед тем, как мы приступим к рестайлингу моего гелика, давайте я сделаю обзор на разные виды переделок интерьера, потому что существует несколько разных подходов. Главное отличие в бюджете, в функциональности и в эстетической приближенности к оригиналу салона более нового поколения. По этим критериям я буду оценивать эти методы переделок по 10-бальной шкале, а 10 это будет у нас полное визуальное и функциональное соответствие рестайлинговому оригиналу. И мы будем идти от более дорогих типов переделок к самым дешевым. Сначала я отдельно подчеркну замену руля на Гелендвагенах и Мерседесах в целом. Технология тюнинга интерьеров Мерседесов продвинулась настолько далеко, что сегодня с уверенностью можно сказать, что на любой старый Мерседес можно установить любой самый новый руль, хоть самого последнего нового S-класса. Я на свой гелик 2008 года выбрал руль от S63 2016 года. Можно было поставить и самый новый, очень красивый руль, но на таких рулях есть кнопки, которых на старых рулях никогда не было. Например, управление круиз-контролем. Сегодня на рынке пока не существует стабильного решения для кодировки таких кнопок, и на Мерседесах до 2019 года
эти кнопки на таком руле должным образом работать не будут. А моя философия рестайлинга и модернизации такая, что переделка должна быть полностью функциональна. Никаких неработающих кнопок нигде быть не должно. Поэтому пока я выбрал на свой вкус самый симпатичный руль с S-класса 2016 года. Я его купил на Авито в Москве за 90 тысяч рублей, то есть примерно за 1000 евро. Так как Mercedes выпускал уйму разных рулей покруче и попроще, цена варьируется на них от 200 до 5000 евро. Поэтому эту модификацию я подчеркнул отдельно, так как в переделке салона у руля цена сильно варьируется. Цены переделок салонов, о которых я буду говорить далее, будут без учета цены руля. Итак, оценки просто за руль по 10-бальной шкале. Цена, чем меньше, тем лучше, 1 балл из 10. Функциональное улучшение тоже 1 балл из 10, так как никаких функциональностей замена руля на более новый в машине не добавляет. Но даем единичку за то, что на более новых рулях более удобный интерфейс и лейаут кнопок именно чисто в плане эргономики. И визуальное улучшение как минимум 2 из 10. Для водителя держать новый симпатичный руль заметно меняет все эстетическое восприятие всего автомобиля. Итак, перейдем к переделкам салона. Пожалуй, самая понятная и логичная для всех переделка – это полная замена торпеды на новую со всей новой оригинальной мультимедийной техникой. Без учета замены дверных карт и сидений, которые функционально не сильно отличаются от старых, эта переделка стоит чуть менее 10 тысяч евро, поэтому по 10-бальной шкале цена, чем меньше, тем лучше, 10 баллов из 10. В визуальном и функциональном плане гелик после такой переделки полностью соответствует гелику нового поколения, поэтому оценка в обеих категориях 10 из 10. Но может ли быть что-то еще круче? Да, конечно может. Есть тюнинг-фирмы, которые реализовали переделку старого Гелендвагена 2008 года в тип самого нового салона рестайлингового Гелендвагена 2018 года и выше. Это уже Гелендваген, который после 39 лет существования вышел уже совсем в другом кузове и совсем другими габаритами. С уверенностью можно сказать, что в функциональном и визуальном плане это большой скачок. Пожалуй, в 2 раза круче и лучше, чем в период с 2013 по 2017 год. Поэтому в категориях функционального и визуального улучшения я даю по 20 баллов из 10, но у такой работы абсолютно космический ценник. Такая переделка предлагается за 50 тысяч евро. После записи я перепроверил цены, и цена уже упала до 20 тысяч. Скорее всего, будет падать еще, потому что это не оригинал, это китайцы штампуют реплику. И качество соответствующее. Так что если вы не любитель поддельных роликсов, то лучше от этого варианта воздержаться. Также в эстетическом плане, по-моему, салон должен соответствовать типу кузова. Но все равно респект китайцам и мастерам из Лос-Анджелеса, которым удалось создать такой выставочный арт-объект за стоимость целого Гелендвагена. Итак, возвращаемся к более реалистичной замене торпеды образца после 2013 года. Есть ли возможность сэкономить на чем-то? Конечно же есть. На Гелендвагенах более нового поколения устанавливалась уже ручка коробки передач более нового типа с другим сервоприводом и электронной начинкой. Замена ручки старого переключателя с механической кулиской на новую полностью электронную задача непростая и не дешевая. Можно сэкономить около 2000 евро, если внедрять старую ручку переключения передач в новую центральную консоль или вообще оставить полностью старую консоль и с помощью стекловолокна аккуратно интегрировать ее в новую торпеду. За замену торпеды со старой ручкой переключения передач цена падает до 8 баллов из 10, то есть это примерно 8000 евро. Поскольку мы отказываемся от электронной ручки, по функционалу тоже есть некоторый компромисс, поэтому 8 баллов из 10. А визуальное улучшение тоже немножко страдает, и пусть здесь будет 8,5 баллов. Здесь мы снимаем 1,5 балла за отсутствие изящной ручки с дополнительными кнопками. Идем к следующему варианту.
Все то же самое можно добиться еще дешевле и сэкономить еще 1500 евро. Вместо полной замены торпеды можно переделать старую. Старая торпеда, кстати, с архитектурной точки зрения и по своим формам не сильно-то отличается от новой. У нее козырек над приборной панелью больше и другой формы. Имеется место посадки для штатного командовского дисплея посередине и другая архитектура центральной консоли между водителем и пассажиром. Но общие формы одинаковые, поэтому со старой торпеды снимается весь винил и кожа, и с помощью стекловолокна и шпаклевки ее формы перевоплощаются в новую. Здесь варианты детальности переделки аналогичные первым двум вариантам замены торпеды. Можно оставить старый механизм переключения передач или поставить новый. По цене переделка старой торпеды без покупки новой с электронной ручкой переключения передач обойдется в 7000 евро. В плане функционала и визуальной части это 10 из 10, то есть полное соответствие оригиналу после 2013 года. Ну а переделка торпеды в сочетании со старым механизмом переключения передач по цене будет уже 5500 евро. И в функциональном плане и визуальном плане это 8 баллов из 10, так как это все-таки не совсем оригинал, но очень близок к нему. И вот с 10 тысяч евро мы уже урезали бюджет почти вдвое до 5500, имея почти тот же самый результат. Но можно еще дешевле. Есть очень интересный тип переделки, это гибридная торпеда. В случае варианта гибридной торпеды сама основа торпеды архитектурно никак не переделывается, но дополняется кастомными декоративными элементами отделки типа рамок и окантовок, которые позволяют вживить в нее приборную панель, ОБФ-панель и всю мультимедийную систему с Гелендвагена более нового типа. Справа показан оригинал 2017 года, а слева гибридная торпеда. Огромный плюс этой переделки заключается в том, что есть возможность возврата к оригиналу. В случае машин AMG или Brabus, через 20 лет, когда эти гелики будут особенно эксклюзивными именно в оригинальном состоянии, этот аргумент может быть очень весомым. По цене такая переделка снижается до 5000 евро. Сэкономить еще лишние 750 евро можно на кнопках блокировки дифференциалов и на более простой приборной панели не AMG. Итого за такой же функционал можно снизить цену уже до 4250 евро. Итак, перейдем к оценке этого интересного решения. Цена у нас, грубо говоря, 4300. Это 4,3 балла из 10. Напоминаю, в этой категории чем дешевле, тем лучше. А по функционалу все оснащение полностью оригинал. И приборка, и кнопки управления, и мультимедиа, и планшет. Так что все так же, как и в более дорогих переделках. Визуальная часть все-таки немного отличается от оригинала. Люди, хорошо знающие все детали торпеды 2013 года, заметят отличия. Поэтому здесь штрафуем это решение и снимаем оценку до 7. Также гибридную торпеду и приборную панель более нового образца можно установить по отдельности. Но на мой взгляд, они должны обязательно ставиться вместе, так как они составляют единую мультимедийную экосистему и без друг друга не реализуют свой полноценный и полный потенциал с функциональной точки зрения. Но для справки, гибридная торпеда без новой приборки стоит 2700 евро. Ну а приборная панель с рестайлингового Гелендвагена по отдельности стоит 1600 евро, то есть 1,6 баллов из 10. С визуальной точки зрения приборка нового типа намного привлекательнее для глаза водителя, и здесь я даю 3 балла из 10. Функциональное улучшение здесь явное, это большой разноцветный информативный дисплей, то есть функциональное улучшение пусть будет тоже 3 балла из 10. Но обратите внимание, что некоторые компании предлагают оболочки новых приборок с электроникой и моторчиками шкал от старой приборки. Это делают даже очень качественные и уважаемые тюнинг-фирмы. В таком случае цена такая же, но приборка неполноценная и выводимая информация такая же, как и раньше, но просто теперь на разноцветном дисплее.
А еще приходится испортить старую приборную панель. В этом случае оценка за функционал всего лишь единица, за цветной дисплей вместо черно-белого, а за визуальное улучшение 2 балла, потому что новые колодцы симпатичнее и шкалы тоже куда более интересные, чем на приборке более раннего типа. В итоге с гибридной торпедой без приборки мы снизили цену в 3,5 раза, но можно еще дешевле. Например, с помощью Aftermarket Android планшета, стилизованного под оригинальный мерседесовский планшет, как этот, и который устанавливается прямо поверх старой торпеды. Преимущество – это, конечно, цена. Такой планшет можно купить на Алиэкспрессе за 700 евро. По сравнению с реальными переделками это гораздо дешевле. С точки зрения функционала улучшение, конечно же, заметно. От YouTube до Яндекс.Карт и прочего. Здесь сильные 4 балла из 10. Визуально она, по-моему, к старой торпеде никак не вписывается и выглядит колхозно. Оценка в категории эстетики минус 1 балл, так как визуально торпеда, на мой взгляд, ухудшается. Итак, подведем итоги и проанализируем график. Красная линия – это цена, чем ниже, тем лучше. Зеленая линия – это функциональное улучшение, а синяя – это визуальное улучшение. Чем выше эти параметры, тем лучше. Переделку в самый новый салон за 50 тысяч евро сразу отбрасываем. И у нас остается слева направо варианты от самых дешевых до самого дорогого и полноценного. И каждый владелец Гелендвагена, который решил модернизировать свой салон, по своему бюджету и предпочтениям может выбрать вариант с подходящим соотношением цены к функциональному и визуальному улучшению. Я бы выделил два варианта. Это полная переделка торпеды с электронной ручкой АКПП, потому что здесь мы получаем максимальный функционал и полное визуальное соответствие рестайлинговому Гелендвагену за минимальные деньги. И второй победитель – это гибридная торпеда вместе с новой приборкой. За счет рукоятки переключения передач старой и некоторых визуальных отличий от настоящей новой панели, она, конечно, уступает в визуальном плане, но реально по функционалу в ней есть почти все, как на более новом гелике, и такая доработка по деньгам дешевле, чем полный рестайлинг. Для своего проекта я выбираю вариант гибридной торпеды, так как главный приоритет для меня это максимальная функциональность за минимальный бюджет, как это и показывает график. Также с этим решением можно легко возвратить салон либо к старому оригиналу, или за дополнительные вложения заапгрейдить его до полного визуального рестайлингового оригинала. Я считаю, что это умный выбор, и я его всем советую как первый шаг, и потом вы уже можете решить, готовы ли вы добавить еще 50% вложений, чтобы получить полное соответствие рестайлингу без особых дополнительных функциональных добавок. Ну что, друзья, как вы могли понять, какой бы тип переделки торпеды Гелендвагена не был бы выбран, техническая основа и начинка у всех этих вариантов одна и та же. Это оригинальные запчасти от торпеды более нового Мерседеса. Это головное устройство. Великий немецкий автопром Mitsubishi Electric Corporation Made in Japan. Но мне она очень нравится, как она выглядит. Отделка карбоном, как всегда. Порт-коды в описании. Вот, кстати, оригинальные кнопки, вот кастомизированные. Это большой, цветной, красивый дисплей. Останется вот только вот эта часть с кнопками. Вперед-назад, влево-вправо, крутилка и нажатие вниз. Это Apple'овский протокол. Отверткой вот сюда так нажимается, и она выскакивает. Так, вот, буду ездить, крутить, кайфовать. Нам понадобится еще. Я из маленькой страны, у нас разводят руками, приходится делать самому, пройтись вот по каждому проводку так и объяснить, куда и почему он идет. На самом деле это все не так сложно, если смотреть на все эти узлы по отдельности. Поэтому ставьте подписку, ставьте лайк. Это будет эксклюзив, такого на YouTube нет. Будем заниматься уже непосредственно установкой и вживлением этого всего в старый Гелендваген.